Всем привет! Добро пожаловать, Хосу Сталкер. Купил вот такой индезит, стиральная машина. Купил за 1000 тенге, самая дешевая цена в OLX. Тяжелая она, такая тоненькая, сейчас покажу, когда вытащу, но она увесистая. Мне кажется, там вот эти камни, утяжелители, чтобы вибрации было меньше. Ну, сейчас его вытащу, потом покажу. Индезит на 4 килограмма, Вьюн 82 марка. Вот такие характеристики. По-моему, вот это даже сломано, да, сломано. Угу. Итак, шнур есть. Также есть гофра. Все вроде в сборе. Шланг даже есть. Все, сейчас быстренько разберу. Сзади все откроем. Взвесить не смогу, она тяжелая. Сейчас быстренько разберу. Видите, она очень тоненькая. Все, приступаем. Снимаем верхнюю крышку. Также откручиваем эти части. Эти части тоже сразу откручиваем, пока стоит. И сзади вот такая крышка. Кругленькая, его тоже открутим. Здесь, наверное, ремень вот этот. Я первый раз разбираю. Вместе сейчас глянем. До этого посмотрел много, 2-3 ролика, немного, 2-3 ролика глянул. Там есть медь, я видел снизу моторчик. То есть он медный, не медный. Везде выходит медь, наверное, медь. Снимем крышку, глянем сразу. Вот она снялась. Металл. Первое железо. Ух ты. Что-то тут горело. Что-то тут горело. Черненькое все. Шкив. Такой, наверное, есть у меня. Сейчас гляну на наборе. Ремень. Ремешок. Прям вот здесь он что-то горело. Ну да ладно, нам же разбирать все это. Все, дальше снимаю за кадром. И после посмотрим. Снял верхнюю крышку. И здесь видим бетон. Камень бетонный. На 3 шпильках, болтах. Сейчас их открутим. 3 болта откручиваю и смотрим дальше. Короче, положил и вынул внутренность. Каркас остался железный, он полностью. Здесь сейчас откручу. На 10 идут гайки, болты. На 10. Один открутил, еще 2. Снизу было вот 3. На 3 камень. И вот спереди, сверху еще цемент. Это металл, я думаю, нержавейка, это металл. Сейчас его тоже достанем. Смотрите, насколько саморезы посадили. Потом взвесим черный металл. И сейчас снимем моторчик. Вот здесь вот моторчик такой.
Надеюсь, что медь. Барабан снял, он тоже из металла. Я думал, нержавейка, это металл. Сюда же отправляем все это. Есть еще по запчастям алюминий, вот этот сломал шкив. Не мог открутить. Просто его сломал, вот потом отошла. Пока есть такой запчасть. Запчастка, вот тут видим медь внутри есть. Оставляем. И самое интересное, это моторчик. Вот такой у него объем. Здесь видим дюраль есть. С этой стороны дюралевый. Это железный. А внутри есть якорь и обмотка. Посмотрим, какая это обмотка. Есть еще, здесь платка есть. Дальше идет, тут немножко меди есть. И здесь разберем, посмотрим. И сетевой шнур. Немножко меди здесь, в кабелях. Сейчас все разберу быстренько за кадром. И покажу на весах уже, сколько выйдет. Моторчик, увы, не медный, а алюминий. Вот видите, белым отдает. Якорь не знаю еще, не проверял. Надеюсь, что медь. По меди вот сока всего пока что. И есть латунь, также есть алюминий. Вот столько проводов. Сейчас этот тоже размотаю. Но не оставлять же алюминий. Хоть грамм 20 будет, все равно лучше. Все, сейчас быстро размотаю. Проверим этот якорь. Здесь знаем, что медь. Все, го, приступаю. Давайте взвесим железо. По чуть-чуть. Тут, наверное, 2 килограмма. Я где-то видел, что тут 2 килограмма. А, у нас же больше 2500. Плюс 2500 плюс. Я думаю, на металле отбьем цену, нет? $8600, короче. Так, 2500, 8600, это 10, 11. Так, я еще... Здесь, короче, медь, не знаю, как его достать. Так, 11 килограммов. Этот сколько килограмм есть, нет? Ой, а как его взвесить? Сейчас отключусь. Я говорю, на железе надо отбить. Меди мало все равно. Так, кило 500 еще. 11500, 12500. Так, и это железка сейчас. 12500. 12500 было, и кило 800, это 13500. 14300. Ну, 14,5 килограмм, отсюда еще железо выйдет с якоря. 14,5 килограмма, это мы уже отбили цену, да, 1000 тенге, за что покупали, да. Также у нас остается, помимо этого, сейчас взвесим алюминий, вот, и латунь, медь, и отсюда выйдет, из этих проводов. Дома все это почищу и взвесим еще раз. Также есть у нас платки. Вот эта платка, что здесь видим. Здесь в этих релюшках китайских есть немножко меди. Вот они. Также есть много микросхем. Здесь видим желтые кругляшки, позолоченные походу.
Два из них вроде позолочены слишком. Много кнопок таких. Платки оставляем себе. Мы собираем. Мусор заберем с собой. Ага, столько мусора. Сейчас давайте взвесим алюминий. Полностью уложил сюда пакетик. Ой. Давайте включил весы, взвесим. Узнаем по алюминию сколько. 955 грамм. Почти килограмм алюминия. Мы в плюсе. Плюс 500 тенге где-то. Сейчас на экране напишу. 400 с чем-то тенге. Теперь остается, сейчас взвесим, давайте латунь. У нас латунь, мелочь. Это эксперимент. Надо все взвешивать. 75 грамм латуни. Цену на экране укажу. Так, попозже разберу этот якорь. Здесь медь есть. Это все на разбор, мелкие латунь. И провода. Тоже почищу все провода. Сколько грамм меди выйдет все это. Ну, уже меди это у нас в копилку пойдет. Мы отбили цену железа. На алюминий уже плюс вышли. Еще латунь немножко и медь. Я думаю, стоит покупать, но за 1000 тенге. Если за 2, это вы рискуете. Если здесь была бы медь, то мы бы точно выиграли бы. Можно было за 2000 даже покупать. Давайте все узнаем, в конце цены укажу. Вот сколько меди получилось. Это с катушек всяких, обмоток, трансформаторов всяких. Это с проводов. Вот такая жила получилась. Все, канцелярским ножиком чистил, все сидел. Это с якоря. Тело ломили. Тоже с якоря. Сейчас давайте взвесим и посчитаем, за сколько можно покупать стиральную машину. Медь положил в пакетик, целлофан. На весах нали. Так. Что мы видим? Полкилограмма меди. 505 грамм это самый хороший результат. Телевизоры столько не дают. 505 грамм меди. Круто. Если бы сам вот этот моторчик был бы не алюминиевый, а медный, я думаю, грамм 700-800 бы вышло бы. Круто. 505 граммов меди. Красного золота. Это крутой результат. Итого напишу на экране, сколько выйдет цена, минус покупки, все это напишу. Сейчас давайте добавим нашу копилку медную. Прежде чем добавить, вот еще медь добавлю. Это который с поиска нахожу, чистый. Разные чистые меди. Вот такая жила, не знаю, грамм 50, наверное. Тоже добавим и вместе посчитаем. Так. Здесь у меня копилка. Сейчас открою и покажу. Вот такая красота. Все красным-красно. Это моя медная копилка, которую начал собирать с разборов. Давайте взвесим, сколько граммов насобирал уже. Кило 615. Круто. До середины зимы хочу набрать 10 килограммов, если получится, чтобы купить металлоискатель. Средненький такой. Здесь будет цена на данный момент моей копилки. Зимой, думаю, цены вырастут. Все на этом. Всем пока. Ставьте лайк. Подписывайтесь. Кто не подписан, добавляйте в друзья. Всем пока.